Анастасия Курганская, мозг системы. Увлекается профессионально плаванием и имеет второй взрослый разряд. Быстро находит выход из трудной ситуации. Отвечает за рациональный подход к решениям вопросов команды. Галина Ярославкина, шторм оптимизма. Любит петь в душе и изучает иностранные языки. Всегда найдет слова поддержки. Отвечает за выброс эндорфинов в кровь участников команды. Косыгина Елизавета, капитан корабля. Занимается творческой и спортивной деятельностью. Быстро находит общий язык с новыми людьми. Отвечает за творческий потенциал участников команды. Алена Ямщикова увлекается политикой. Маленькая звездочка команды. Не сидит на месте. Отвечает за уют и юмор в команде. В детстве каждый представлял, кем он станет в будущем. Алена мечтала стать дизайнером, Галя – парикмахером. Настя любила животных, и ее мечтой стала профессия ветеринара. А Лиза хотела связать свою жизнь с танцами. Но годы шли, и взгляды на жизнь менялись. И только в старших классах девочки задумались о востребованных профессиях будущего. Ни для кого не секрет, что сейчас одной из самых престижных профессий является профессия адвоката. Он занимается оказанием квалифицированной юридической помощи людям, а также защищает их права и интересы в суде. Но время идет, и технологии совершенствуются, уже существует искусственный разум, и скоро настанет эра роботов. Вместе с хорошими роботами в жизнь людей придут и плохие, и поэтому им нужен будет специалист, который будет их защищать их права в суде. Поэтому одной из самых востребованных профессий будущей будет адвокат по робоэтике. Но давайте не будем забывать про такую глобальную проблему, как экология. Эко-аудит – специалист, который производит аудит промышленных предприятий и дает рекомендации по снижению воздействия на окружающую среду за счет модернизации производства, изменению практик и способов работы. Это актуальна и не новая профессия. Практически отсутствующая законодательная база и закрытая экологическая политика предприятий, не способствующая обмену опыта между специалистами, мешает развитию отрасли. В то же время спрос на подобных специалистов растет. Я думаю, профессия будущего будет менеджер по космотуризму, ведь именно сейчас идет активное освоение космоса. Менеджер по космотуризму – это специалист, который разрабатывает программы по посещению околокосмического пространства. Люди, отправляясь в отпуск, все чаще прибегают к специалисту, который поможет им наиболее выгодно составить путешествие. Так почему же космос должен быть исключением? Развитие космотуризма ведет за собой и сильные развитые стороны социальной жизни в космосе. Я хочу рассказать о профессии диджитал-комментатора в области культуры. Уже через 10 лет в социальных сетях и медиа будет доминировать визуальная коммуникация. Уже в середине 2020-х годов все больше мультимедийных артистов, аниматоров и иллюстраторов будут требоваться различным компаниям, которые ищут выход на широкую аудиторию. Специалисты в области визуальной подачи информации должны будут уметь сочетать навыки в областях музыки, объектно-ориентированного программирования и дополненной реальности. Диджитал-комментаторы в будущем помогут людям понять мировое художественное наследство культуры с помощью современных технологий. Поэтому эта профессия станет в будущем очень востребованной. Если вам по душе такие профессии будущего, то уже сейчас вам стоит задуматься о получении базового профессионального образования. На все эти профессии вы можете выучиться в УРФУ. И несомненно, что Уральский федеральный университет держит первенство в этом аспекте. Всем попутного ветра! I ain't been thinking about you.